Десятих нашого щастя залежить від здоров'я. Так стверджував німецький філософ Артур Шопенгауер. А я би уточнила, гармонія стосунків між чоловіком та жінкою також напряму пов'язана із нормальним самопочуттям. Зокрема, в інтимній сфері. День добрий вам! Це програма. Бажаємо здоров'я. Сьогодні будемо говорити про сильну стать та її вразливі місця. Для початку наше традиційне опитування. Аденома простати. Предміхорової залози. ну і Інші там венеричні різні захворювання, там, допустимо, сифіліс, гонорея. Ну Це найчастіше це такий розгульний, розгульний спосіб життя, це неконтрольоване партнерство, таке зміна, часта зміна партнера сексуального, ще різні фактори природні, які мають вплив на організм. в принципі, це такі, як інфекційні захворювання, це суботні захворювання, які допомагають організму втрачати, ну, втрачати свою рентабельність, захищатися. А простати. Ну, Від неправильного образу життя, напевно. Чи потрібно до уролога звертатись? Наскільки часто? Ну, я думаю, профілактичний огляд раз в півроку. Как здоровый человек я советую как минимум раз в год обращаться к урологу. По статистике показывают, что мужчины хуже следят за собой, чем женщины. Потом незащищенный половой контакт может вызывать как бы... Но я считаю, что главная проблема это то, что мужчина не ходит на осмотр, то есть он не может вовремя определить, когда только начинается заболевание. И поэтому... Соответственно, йдеть прогресування болезни і в, в дальше, то есть тяжелее будет вылечить это, соответственно. У нашій студії вже з'явився гість. І я з задоволенням представляю вам, дорогі глядачі, людину, яка повернула спокій і впевненість у собі не одному десятку чоловіків. Отже, знайомтесь. Це Віталій Ксенофонтович Малюхін, лікар-уролог. Я вітаю вас. Пане Віталію! Спасибі, що прийшли. Тема широка і дуже важлива чоловіче здоров'я. Для початку хотілося б запитати вас, якщо чоловік відчуває ось такі неприємні симптоми, як біль внизу живота, важко сходити в туалет, має місце зміна кольору сечі. Про що це може говорити? Обычно это говорит о том, що у чоловіка можуть бути якісь проблеми з с мочевыделительной или палом. половой системы. Как правило, эти, эти симптомы относятся к заболеваниям, имеющим какое-то воспалительное, то есть инфекционную природу. Мочевыделительная система человека, мужчины, состоит из следующих органов. Это почки, мочеточники, мочевой пузырь и мочеиспускательный канал. И плюс сюда же относятся и половые органы. <как> Инфекционные заболевания по информации в семейной охраны организации здоровья занимают по частоте обращений второе место среди мужчин после воспалительных заболеваний верхних дыхательных путей. Поэтому мы можем сказать о том, что практически каждый второй мужчина со свою жизнь тем или иным способом перенес инфекционное воспалительное заболевание мочеполовой системы. Воспаление можно классифицировать следующим образом. Это может быть воспаление инфекции верхних мочевых путей. Сюда относится пиелонефрит или заболевание почек. И воспаление нижних мочевых путей. Это воспаление мочевого пузыря цистит и воспаление мочеиспускательного канала уретрит. и все они имеют общие характерные особенности но мне хотелось бы буквально в двух словах э, дать кратенькую характеристику каждого итак начнем снизу э, воспаление мочеиспускательного канала оно как правило характеризуется э, следующей симптоматикой э, есть резь зуд жжение при мочеиспускании. Кроме того, учащается само мочеиспускание и э, может появиться покраснение или слепание наружного отверстия мочеиспускательного канала. Кроме того, могут появиться различные выделения из мочеиспускательного канала разного характера, или бесцветные, или мутные, вплоть до кровянистых. Далее это воспаление мочевого пузыря цистит цистит характеризуется следующим образом здесь более преобладает уже так называемые дезурические явления то есть учащенное и болезненное мочеиспускание как в дневное так и в ночное время боли уже появляется внизу живота в паховой области боли тянущие жгучие может появиться изменение цвета мочи, то есть она становится более мутной или приобретает какой-то неприятный оттенок или запах, может повышаться температура тела. И э, наиболее грозное воспаление это – это инфекция в мочевом в почках, то есть пелонефрит. Здесь э, на первый план выступает уже <coughs> общая симптоматика, то есть появляется температура повышенная, боли в поясничной области, нарушается мочеиспускание не так, как при воспалении нижних мочевых путей, но может быть и учащенное мочеиспускание, больше появляется изменение со стороны мочи. Моча становится мутной, темной, даже с кровянистыми включениями. Вот. и еще э, относится к инфекционным воспалительным заболеваниям мочеполовой системы также и э, простатит – это воспаление предстательной железы и воспаление органов мошонки — это архит, орхоэпидидимит. Я так понимаю, не всеми и заболеваниями можно заразиться статевым шляхом, можно и иными шляхами, напевно, так? Да, кроме, то есть. Инфекционные заболевания, которые мы имеем при воспалении, они условно делятся на специфические и неспецифические. К специфическим относят так называемые венерические заболевания: это э, гонорея, сифилис, э, трихомонос. Э, неспецифические заболевания э, инфекции, это бактериальные, грибковое поражение, вирусное, э, также сюда относятся хламидиоз, э, микоплазмоз, уреоплазмоз, э, ну и паховый лимфогрануломатоз, доновонос это то, что у нас не встречается, оно характерно для жарких стран. То есть э, это то, что передается в основном половым путем. А при... десь в громадском месте, в бассейне, в, бане, в лазне, в сауне або у водойне, в водой відкритий це можно підходить. Ну, скажем так, из тех перечисленных заболеваний, то есть воспаление мочеполовых органов, может быть, но достаточно э, намного реже, чем при половом незащищенном контакте. То есть это может быть э, и бытовым путем. Допустим, через. Рушник спильный. Да, через несоблюдение э, правил интимной гигиены, когда м, используют общие мочалки, общие полотенца, э, в банях это э, не дезинфицируется полки, на которых сидят, сесть, да, вот. общие тазики. Э, также некоторые из этих заболеваний могут передаваться и э, даже при э, в воде, вод... Вод... нет, нет, через водоемы обычно, через бассейны, через водоемы не передается, потому что э, там доста... всегда добавляется какой-то дез раствор, обычно, ну, в бассейнах и так далее, э, и концентрация инфекционного агента растворяясь в воде очень низкая. Для того чтобы произошло заражение бытовым путем, для этого количество микроорганизмов должно быть достаточно большое для Інфіцирування в річці так, так само цього не може Ні, бути. в больших водойомах, в басейнах і даже, скажімо так, в невеликих басейнах, в банях, це маловероятно. Я би хотіла ще запитати за кілька таких міфів, які існують в урології, mm -hmm. ну на побутовому mm -hmm. рівні, скажімо mm -hmm. так, дехто з чоловіків вважає, що якщо я веду захищене статеве життя, тобто використовую презерватив, то я не захворію і в той же час, напевне, не всі знають, що можна. через оральный секс так само не захищены. Mm. Чи правда это? Можно На настоящий момент самый наиболее безопасный вид половых актов – это только с использованием презерватива. Как правило, если используется презерватив и используется правильно, тогда э, заразиться венерическими и другими заболеваниями практически невозможно. Но если происходят незащищенные половые акты, независимо от того, какие они были, или генитальные, традиционные, или оральные, или анальные половые акты, незащищенные, то тогда вероятность э, заразиться очень высока. И это ну, практически, скажем, ну, наверное, 50 на 50. Вибір за кожним, власне кажучи, безпека чи ризикнути. І є ще одна така точка зору: якщо відбулося зараження, то симптоми одразу себе проявлять, чи в певний час має минути із заболівань інфекційної природи, о яких ми говорили, так називаємо венерічні, <coughs> найбільше швидко проявляється так називаємо гонорея. Тобто, уретрит гонорейної природи, Там период от заражения до проявления первых симптомов 2-3, максимум 5 дней. Остальные заболевания для того, чтобы они развились и проявились внешне, чтобы заболевший смог на них обратить внимание, обычно период инкубации составляет 2-4 недели в среднем. А те неспецифичные циститы и все інше, им тоже треба время для того, чтобы вызреть. чи это тоже должно Да, конечно, убираться? нет. Любой возбудитель попал в мочеиспускательный канал. Каким чином он туда попадает? Будь -яким. Как правило, З, ну половой акт мы уже рассмотрели, то есть таким образом. Далее при бытовом способе попадания мы рассмотрели. Также может быть неспецифические инфекционные заболевания в результате чего условно-патогенная условно флора это называется то есть те микроорганизмы которые в норме существуют в мочеиспускательном тракте на поверхностях на коже даже Животность в области да они себе там обитают в области анального отверстия они могут при определенных условиях то есть если наступает допустим снижение иммунного статуса, то есть ослабление при хронических заболеваниях, при э, частых инфекциях, при ангины мужлановые, ну это да, это все хронические, их. да, это все хронические различные инфекции может наступить активизация этих микроорганизмов, и они э, приведут к появлению воспаления. И так само проявится. Да, и тогда будет то же самое, то, что я говорил, что это называется бактериальная инфекция. И как швы напроявляется? Набор... В зависимости от возбудителя. То есть, когда только возбудитель достигнет определенной концентрации, развиваясь на, в своей среде, появляется сразу симптоматика. То есть возникает зуд, жжение, боль, выделение, нарушение и так далее. Дорогі глядачі, ми робимо невеличку паузу в нашій розмові. В другій частині програми обіцяємо повернутись до найбільш поширеного, напевне, захворювання, такого як простатит. А зараз я пропоную відеоматеріал з обраною нами теми. «Так, це чоловічий світ, амбітно заявляє Джеймс Браун. Чоловіки підкорюють вершини, гірські та фінансові, приборкують стихії і конфлікти, проєктують і будують, захищають і творять. Їм майже все вдається легко, окрім напевне визнання своїх слабкостей, зламати ногу на екстремальному слаломі чи отримати забій під час боксерського поєдинку це так героїчно, не те, що стати героєм сюжету про чоловічі недуги. На профілактичні огляди міцна стать, на відміну від жінок, ходить вкрай рідко. Ця тенденція лише в останні кілька років почала дуже обережно змінюватись. По рекомендаціям Всемирної організації все-таки рекомендується мужчинам після 30 хоча б один раз в год посетити уролога з целью пройти профілактичний осмотр для предупреждения и выявления скритых заболеваний. А після 40 років рекомендують навіть э, посіщати уролога дважды в год. Класичний прийом починається з відвертої бесіди. Оскільки більшість скарг так чи інакше пов'язані з порушенням сексуальної гармонії, то далі в діагностиці використовують доплерографію. У такий спосіб визначають, наскільки добре працюють судини статевого члену. Окром клинических анализов пациенту может призначить и также І и только имея перед очима полную картину изменений в организме уролог выбирает тактику лечения. Лечение должно быть обязательно комплексное и, естественно, очень индивидуальное. Назначение медикаментозного лечения, естественно, это использование фитопрепаратов, использование иммуномодуляторов, использование противовоспалительных и Абізболюваючих средств. крім, цього, крім медикаментозного лікування, ми також включаємо і фізіотерапевтичне лікування. Найголовніший і, мабуть, найдешевший рецепт від уролога змінити деякі звички або й навіть стиль життя. І бажано зробити це якомога раніше, бо здоров'я, як і честь, треба берегти з молоду. Що ж, ми повертаємося до розмови у студії. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас є гість Це Віталій Ксенофонтович Малюхін, лікар-уролог. Пане Віталію, як і обіцяли в першій половині програми, більш детально поговоримо про простатит. Наскільки я розумію, це одне з найпоширеніших, найчастіше з ним звертаються. Чи я помиляюсь? Це да. чисто мужською інфекційне заболівання, називається простатит, то є воспалення предстательної желези. Также по данным Европейской ассоциации урологов простатитом в настоящий момент страдают около 50% всех мужчин трудоспособного возраста от 20 до 60 лет. То есть фактически каждый второй человек. Другое дело, что не все об этом догадываются. Почему? Потому что предстательная железа ⁇ орган, имеющий особенное строение и воспаление, которое там имеет место быть, оно не всегда проявляется э, и не всегда заболевший обращает э, на это внимание. Что он надолго может сидеть и не никак... якобы. Да, просто есть, скажем так, такая я расскажу немножко о классификации и из нее будет понятно. То есть простатиты бывают острые и хронические. Э, острый простатит встречается достаточно редко и э, проявляется как острые резкие сильные боли внизу живота в промежности э, с радиацией в мошонку половой член э, в область заднего прохода сопровождается нарушением мочеиспускания то есть учащенные или ложные позывы э, также может быть повышение температуры, и это развивается достаточно быстро, когда инфекционный процесс идет очень активно. Но еще раз, э, острые простатиты бывают достаточно редко. В основном более, скажем так, 80% и, и больше простатитов это хронические простатиты. А вот они в свою очередь делятся на э, воспалительный и невоспалительный. То есть <coughs> хронический простатит может быть а бактериальный и бактериальный. А кроме этого есть еще так называемый латентный простатит, то есть который протекает вообще бессимптомно и выявляется при плановом Вы случайном да, урологическом обследовании. И симптоматика простатита, она часто не дает повода человеку сразу обратить на это внимание. При хроническом простатите, как правило, возникают следующие ощущения. Это неприятные, тянущие, давящие, ноющие, периодические боли внизу живота, в паховой области, в мошонке, в промежности. Может быть нарушение мочеиспускания, то есть учащенное, особенно ночью, может быть болезненное, то есть при мочеиспускании возникают боли. Может быть ложные позывы, то есть когда помочился и опять через какое-то время хочется. Может Я перепрошу, дуже да. схоже на той же самой цистит. Я был вот так на слух, я бы честно сплутала, но да. все схоже. Только для цистита еще характерны другие особенности. Обычно не бывает повышенной температуры. И, э, как правило, при развитии хронического простатита, в отличие от цистита, это все явления нарастают плавно, постепенно, Рукам. волнообразно. Может быть, в течение месяца, может быть, в течение лет. Э, кроме того, есть еще, бывает ощущение неполного опорожнения, то есть помочился и такое чувство, что не до конца. Э, и чем еще характерен простатит, это то, что начинается изменение. И, как правило, очень часто с этого и появляется потребность в обращении за медицинской помощью куролога. Это снижение потенции. Когда у человека болит, он не бежит, а когда уже с да, потенцией проблемы, то идет да, вот до тогда он начинает обращать внимание. Снижение потенции – это уменьшение, снижение эрекций, а также бывает преждевременное семяизвержение. Это при хронических простатитах. Как целикуете? Как швыдку ликуете? Ну, скажем так, что простатит — заболевание, которое нуждается в том, чтобы им занимались и достаточно длительное время. Из-за особенностей строения предстательной железы э, лечение достаточно длительное. Оно может длиться месяцами. И, в принципе, в урологии считается, что э, хронический престатит, он в общем-то неизлечим. излечим. но не вылечивается. Да, у него может быть состояние только ремиссии, обострения или длительной ремиссии. Полного излечения не наступает. Поэтому с ним приходится жить. Я бы вас запитала, как лекаря, лучше все-таки профилактично работу вести, неж лікувати, правда? Что бы вы порадовали, ну, какую як, профилактику делать человеку для того, чтобы не захвореть простатитом? Скажем так, Что есть, сможет есть сможет? такие есть причины, которые способствуют возникновению и развитию простатита. Перечислив их, мы можем, естественно, выработать какую-то тактику для того, чтобы предотвратить заболевание. Итак, способствует появлению простатитов воспалительные заболевания. Следовательно нельзя Допускати, допускать, чтобы допускать инфекции, в том числе и незащищенные половые акты. Это первое. Ясно. Второе. Половые акты должны быть регулярные. То есть нельзя допускать, чтобы был застой, а вследствие этого может возникнуть и так называемый застойный простатит. А кажут хаотичный, тежный. Не на э, ну, да, тут часто, все Что за напряжение? должно здрав... быть в пределах разумного. Э, кроме этого, способствует развитию простатита длительные и частые переохлаждения. А именно, э, допустим, часто страдают этим водители. Лица, которые долго находятся в состоянии переохлаждения, это строители. Те, кто увлекается плаванием, дайвинг, водолазы. Рыбалки, зимовые Рыбаки, рыбалки. Рыбаки зимой, да. Кроме этого, способствует развитию простатита длительное вынужденное положение. То есть сидячая работа, опять водители, офисные служащие, ну, чиновники. Я ще чула, что не можно так ногу на ногу, тоже не Нет. Это уже детали мелкие. Кроме того, развитию простатита способствуют и, ну, скажем так, злоупотребление алкоголем, табакокурение из-за того, что ухудшается кровообращение в малом тазу. Вот если мы будем униказы. избегать вот этих ситуаций, тогда здоровье мужчины, будем говорить так, почти ничего не угрожает. Не буду подводить. чьи якась себе межа у простатиту, кажут, что он тоже помолодшав в последние руки. Да, в последнее время случаи заболеваний простатитом, скажем так, омолодилось и причем существенно. Часто обращаются за, с этой симптоматикой люди молодого возраста. То есть моложе 20 лет. Как правило, этому способствуют инфекции, то, о чем мы говорили. То есть беспорядочная половая жизнь, частая смена партнеров. Неиспользование да, не защиты при половых актах. Или очень интенсивные половые акты. А они честно признаются, когда приходят ну, в до Почему на же нет, конечно. Ведь они пришли рассказать о своих проблемах. Если они будут скрывать, тогда нет смысла начинать беседу. Психологичного барьера немає. Нет, мы обычно беседуем глаз с глазу на глаз, никого нет. Вот. Если человек не вызвать на откровенность, он не расскажет истинные моменты, потому что я обычно всегда спрашиваю, какие есть нюансы. И стараюсь выяснить это для того, чтобы поставить правильный диагноз. А от этого уже зависит тактика лечения и, естественно, назначение и успешность лечения. И что хлопчина в молодом виде уже имеет такие проблемы, это значит, что хроничный простудой будет все жизнь с ним? Да. Это так. Я уже говорил, что простатит хронический, он остается на всю жизнь. И только бывают периоды ремиссии и периоды обострения. Наша задача это, естественно, провести лечение таким образом, чтобы период ремиссии длился годами, а возможно десятилетиями. Но тут, естественно, уже приходится прилагать большие усилия для того, чтобы выполнить эту задачу и пациенту. То есть он должен соблюдать, скажем так, достаточно строго все рекомендации врача, которые назначаются ему не только на период лечения, но и на последующие годы жизни. Тогда в сексуальном плане в него все будет хорошо. Если да, будет тогда он будет мужчиной. Спасибо вам, Виталий Ксенофонтовичу, да. что вы нашли час, пришли до нас. И окремо подяка вам за вашу работу, потому что она и нелегкая, и очень важная. В нас є добра традиція нашої програми: побажання від нашого гостя для тих, хто дивився нашу програму. Якого б здоров'я ви побажали глядачам? Ну, в принципі, э, просьба, буде Не надо займатися самоліченням. То есть есть такая поговорка, что лучше к врачу прийти 10 раз зря, чем один раз поздно. Поэтому хотілося б пожелати всім служителям і зрителям здоров'я. А вам хочеться побажати, щоб до вас приходили лише з профілактичною метою вдячні і задоволені життям пацієнти. Дорогі глядачі, спасибі вам, що ви провели ці півгодини з нами. Нашим представникам сильної статі хочеться побажати бути обережними, уважними і обачними, тому що ваше здоров'я залежить суто від вас. Ми повернемося до вас за тиждень. Будьте счастливы, будьте здоровы. Спасибо вам, что вы пришли. Сколько лет вы работаете в рулоне?